Крокуй вперед, буковина, до перемоги не впинно! Ми всі команда єдина, Вперед, буковина, Вперед, буковина, Крокуй вперед, буковина. Команда выиграла шестую зону украинского, однако в переходных матчах по силой стане имеется. В чем причина, на вашу думку? Причина мы разбирали уже, я думаю, что и вы, наверное, эту информацию тоже имеете зона именно наша, украинская, очень большое количество команд, напряженный сезон, изматывающие матчи и к осени, естественно, команда уже скажем так, никакая, никакая. У наших э, соперников по финальной пульке, конечно, было большое преимущество, потому что они не затратили столько сил э, на, на предварительных играх, в отличие от нас. Поэтому уже чувствовалось, уже чувствовалось, когда мы готовились к этим переходным матчам, уже чувствовалось, что подсели, подсели, могу даже сказать, что мы проиграли товарищ в игру в Вижнец в местной команде. Казалось бы, эпизод, там тренировочная игра, но один из штрихов нашего функционального состояния, откровенно говоря, мы подсели. подсели. А без свежести куда тут команды Команды хорошего уровня, особенно Могилёв. Играли... Могилёв проиграл 32 матча здаясь, в пятой зоне. Да, и, и конкуренция в их зоне ну, несравнима с нашей. Несравнима с нашей, потому что команды украинской зоны, как правило, всегда выигрывали эти переходные матчи. И, как правило, ну, украинский футбол вообще доминировал в вот. И поэтому у нас конкуренция, у нас борьба, у нас матчи сложные выматывающие, что говорить про Самарканд или про Могилев, которые свои задачи там решали э, в нескольких э, матчах. Остальные, скажем так, проходные были. Поэтому, конечно, свежести не хватило. Свежести мы ни в чем, я думаю, этим командам не уступали. Не уступали. Э, но просто не хватило свежести. Просто элементарно не хватило свежести. Мы подошли к этим матчам сильно-сильно уставшие. Ну и потом фактор, вы знаете, закулисных дел тоже. Многие вопросы, особенно по победителям, решались в высоких кабинетах. И еще до начала этого отбора уже ходили слухи о том, что там уже все решено, кто должен участвовать Раскидали три команды по разным трем группам, и там фактически, напевно, так было. Да, да, да. Во всяком случае, ходили разговоры. Нам уже до до начала переходных игр уже ходили разговоры о том, что в Москве уже в принципе вопрос о победителе решил. Ну, не знаю, не был свидетелем этого, но, как говорится, даю информацию, которую мы на той момент владели. чушь у вас Запрошивали в Донецький шахтар, тільки если про цю историю, коли Донецкий шахтар не вдало выступал в Высшей Лизе, хотел писать в этот склад Да, ситуация похожа на историю с ЦСК. Шахтер вылетал из Высшей Лиги, тоже кинули клич по всей Украине, кто бы мог усилить, кто бы мог помочь. Они в числе других футболистов указали меня и руководство федерации киевской, почему-то всеукраинской, почему-то вызвала принудительно нас старшим тренером Павленко в Киев на ковер, сказали, товарищи, надо помогать утопающим э, шахтерам. Вот. Я, конечно, был этому удивлен, потому что желания переходить у меня не было. Но нам пришлось, пришлось совершить визит Совершить визит в Донецк. На тот момент старшим тренером был Носов, если я не ошибаюсь. и Еще нашу группу усилил, усилил э, мой тесть. Э, Ранюк, если я не ошибаюсь, тоже был в составе этой группы. И вот мы представили предъясные очи руководство Донецкого шахтера. И, скажем так, хорошо подготовились к встрече с ними в том плане, что задали вопрос, как вы представляете игру за ваш клуб игрока, которого, скажем так, принуждают к этому. Они сразу сделали вид, что они тут ни при чем, говорят, нет, нет, мы никого заставлять не будем, только, только по вашему желанию. Ну, я откровенно им сказал свое мнение, что я не вижу себя игроком основного состава, во всяком случае э, ближайших матчей. А садиться на скамейку запасных и ждать своего часа, когда мне там предоставят возможность где-то выйти, я не видел смысла, тем более, что мы, если вы знаете, шли, э, мы претендовали на первое место. И переходить в команду, садиться на скамеечку, откровенно говоря, мне не хотелось. Я об этом сказал прямо тренеру. К сожалению, к счастью, вернее, он воспринял эту информацию адекватно, и мы, скажем так, полюбовно, любовно разошлись. Почему после данного сезона 82-го года, буквально в 83-м году, посел лучше шестое место? Ну, причин множество, нет никакой то одной причины. Во-первых, после такого, скажем, фееричного сезона, естественно, наступает определенной степени спаду команды. Раз второе, все-таки давайте не будем забывать реально технический фактор. Очень важный, он, в принципе, как сейчас, так и в те времена играл тоже роль очень большую, начиная от базы, кончая всевозможными благами, которые там, скажем так, создавались и предоставлялись футболистам. Ну и много-много всяких, всяких вопросов, которые, относятся к функционированию команды. Я бы не сказал, что мы по условиям вот этим всем, мы там были в лидерах. Мы обыкновенная команда середины таблицы. Просто 82 год получился у нас очень удачным, все как бы сыграло за нас. И мы показали максимум результата. Уже в последующий год и в последующие годы отношение к нам уже было не как просто команде из провинции, а уже как победителю к чемпиону. И, соответственно, соперники к нам относились уже с максимальной серьезностью, поэтому так получилось, что мы, скажем, выступили ниже своего уровня. Мы выступали в 80-х годах в паре сначала с Виктором Олейником, потом с Виктором Глинцем я игралась с этими выполнителями разом. Олейник трошки был таранного типа форвард, дополнил да, одного, да, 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 конечно, сравнивать не, нет смысла, потому что игроки абсолютно разноплановые. Видите, Олейник был такой пробивной, ударный, он шел в борьбу, он таранил, а я, скажем так, подбирал мячи, подыгрывал, с Витим Глинцом другая история. Он, он, конечно, игрок такого же плана, как я, техничный, любящий комбинационную игру. Но с, любым, с каждым из этих футболистов играть было приятно. И вы сами знаете результаты. Они для нападающих всегда выражаются в забитых головах. То есть смотрите статистику, видите, комфортно нам было, некомфортно. Так и в 43 мяча на двух боевых забыл Да, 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 у нас хорошая, хорошая была связка в том году. Еще, по-моему, и Витях был, Смороз там с, с нападений, да, этот год, если я не ошибаюсь. У нас вообще нападение было довольно хорошего уровня. Сколько я помню, Володя Сокалов, когда сам говорил, сидя... На скамейке запасных говорит, ну я же вижу, что вышли, забили, ну что, куда? На кого обижаться, что ты не попадаешь, скажем, в основной состав, хотя он тоже был футболист высокого уровня. В 1986 году вы забили сотый гол за Буковину и почти сразу завершили карьеру. Что вас спонукало, спонукало такого уровня? 29 лет – это не век для футболиста. Да, да, я согласен с вами согласен с вами, что рановато при моем отношении к футболу, при любви к футболу. Конечно, можно было играть значительно дольше, но здесь фактор усталости сыграл свою роль, и не столько физиологической, сколько моральной, потому что я все-таки начинал, как, вы, как я вам уже говорил в начале интервью, во время, когда еще действовали или как бы э, жили правила э, более жесткие нежели, нежели через 10-15 лет то есть бесконечные сборы бесконечные отсутствие дома то есть мы фактически дома не бывали фактически не были достаточно сказать что за 12 лет своей футбольной карьеры у меня не было ни одного отпуска летом то есть нереально поехать с семьей куда-то на море не имели возможности. У нас отпуск был в ноябре, в декабре месяц. Сборы, тяжелые сборы, потому что уровень гостиниц, уровень футбольных полей э -э, ужасный. Ужасный был. Это все копилось, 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 копилось. И я, откровенно говоря, уже настолько устал от э -э, этой жизни, именно от жизни, а не от футбола, что я уже просто не мог себя заставлять. Я перестал получать удовольствие от игры, от, этого, от этой профессии. Я настолько уже был утомлен, что я просто уже не мог себя заставлять этим заниматься. Поэтому принял решение, несмотря на то, что, повторяю, футбол сильно любил и, конечно, при определенных обстоятельствах, может быть, еще бы на год я задержался бы, потому что осенью пришел э, Школьников, да, он, скажем так, был более демократичным тренером. Если бы еще я немножко бы продержался в команде, задержался, то, скорее всего, я бы играл дольше. Но сложилось, как сложилось, какой смысл об этом говорить. Сотый гол за боку, помните, сдается в ворота команды Атлантика Севастополь. Нет, нет, сам гол помню, но, вернее, что, что он был забит именно в этом матче, но вот сам гол смутно, смутно. Не вспомню сейчас именно саму комбинацию, как именно он был забит. Если завершение карьеры в Буковине вы выступали еще на улья, вы за эти и за Лыгмашки, после про Да, да, после окончания карьеры я, я начал выступать за команду завода «Кварц» тренером был Владимир Воронюк. Вот какой-то период. А потом, когда эта команда, если я не ошибаюсь, прекратила свое существование, я пришел в Лигмаш и тоже довольно длительный период играл за них с Вити Борчуком, кстати. У нас довольно хорошая команда, команда была. Хороший тренер и организатор Зевезинский Геннадий. И я годы тоже проведенные. Лигмаши тоже вспоминаю с благодарностью. Прекрасное время было, да. Футбольным тренером не хотелось стать? Нет, не хотел, потому что реально, реально тренерское ремесло требовало первое знаний, то есть нужно было учиться, у меня не было образования связанного с физической культурой. А во-вторых, чего говорить, уровень оплаты довольно низкий, я понимал, что переходить и постоянно испытывать финансовые проблемы, но ну, мне не хотелось этого, поэтому искал какие-то другие, другие варианты, что-нибудь связанное там, с бизнесом. Тем более, как раз приходило время, когда уже можно было чем-то чем заниматься. Чим занимался до речи, после карьеры Одразу. сразу после окончания я занимался видео бизнесом у меня был небольшой бизнес а потом стал работать в торговой фирме в которой я порядка 18 лет работал чем занимается так само пенсионер пенсионер и Активно увлекаюсь большим теннисом, так что узнаю, что вы вот, на ветеранских вы да. вызначался. Да да. да, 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 тоже прекрасный, прекрасный вид спорта, которым я занимаюсь уже, ну, уже 27, лет. 27 лет. И тоже на уровне аматорском, любительском, да, и достиг определенных успехов. Даже был первым в рейтинге ветеранском в Черновецкой области. Даже этой весной ездили с друзьями на турнир к нашим соседям в Румынию в Сучаву. Очень интересный турнир. То есть стараюсь, стараюсь играть, стараюсь тренировать там своих друзей. Вот это очень интересный вид спорта, который позволяет, скажем так, продлить, продлить свою спортивную молодость. Вот, так что сочетаю успешно и футбольные, и теннисные тренировки. Количество членов свою семью? Ну, я живу сейчас. С... У меня есть жена, хотя я <свят> ребенок от первого брака у меня живет за границей, успешно занимается бизнесом, и я ежегодно, каждое лето езжу к своему сыну в Испанию, прекрасно провожу время, у меня есть внук уже, ну, в общем, пенсионер, пенсионер. На нынешнюю Буковину, смотрите за нынешнюю Буковину, даете матчи в Да, я иногда хожу на футбол, не скажу, что регулярно, вот, но откровенно скажу, хожу схожу проникнуться этой атмосферой, побыть, скажем так, в родном месте, которое для меня является стадион Буковина, пообщаться с друзьями, с коллегами по футболу. Это в большей степени, чем, скажем, насладиться футбольным зрелищем. Вот, потому что уровень футбола теперешний очень низкий, и Скорее говоря, большого удовольствия от, от, теперешних матчей я не получаю. И от пустых трибун тоже в том числе. За ветеранов сейчас играете? Был такой период, что вы повернулись в ветеранский футбол, играли за ветеранов? Да. За да, да, за да, время от времени играю, но уже не столь активно, потому что э, все-таки делить теннис с футболом и там активно, и тут активно сложновато. Сложновато нужно нужно расходовать, скажем, энерги энергию, равномерно, поэтому сейчас больше у меня все-таки уклон в сторону тенниса. Но если где-то ребята приглашают, если совпадает по времени, получается у меня, я с удовольствием откликаюсь на предложение поучаствовать в том или ином там турнирчике, если, если все совпадает по, по времени. времени. Вероятно, недавно команда Буковина Ретро выиграла чемпионат Украины, как раз подарок да, да, югилею. да, да, очень прекрасное событие, я ребят поздравляю с этим, это, это дает возможность, повторяю, ребятам проливать свой свой спортивный век и общаться, встречаться, не рвать те связи, которые сложились за многие-многие годы. И наостанок, ваши побажания людям, которые намагаются втримать Буковину на плаву и болевальникам нашей команды. Как еще пометать вашу группу, думаете? Да, я я всегда говорю людям, критикующим Буковину, требующим от нее каких-то результатов, я всегда говорю им: дай бог, чтобы Буковина существовала, пусть даже в таком виде, как она есть сейчас, потому что футбол напрямую зависим от экономической ситуации в Украине. Вы знаете, в каком она сейчас находится положении. Если у нас такие города, как Днепропетровский или Харьков, могут э, быть без серьезных футбольных команд, какие могут быть претензии, обиды к руководству футбола Черновцов. Слава Богу, что у нас есть команда. Вот все, что я могу сказать. И спасибо тем людям, которые занимаются этим футболом. Слава Богу, что они есть. Дай Бог, чтобы у нас команда существовала, просто существовала до лучших времен. А потом будем требовать уже каких-то побед, чего-либо другого. Дякую, Сергей, что зашли час поспаткуваться. Вам дякую. Дачки.